Здравствуйте, мои дорогие! Представьте, что ваши почки работают как часы, и вы забыли о ночных походах в туалет. Звучит как мечта, правда? Но это вполне достижимая реальность, если знать несколько простых правил. Давайте начнем с одной из самых деликатных и частых проблем ночных походов в туалет. Это не просто неудобство, это сигнал от нашего организма, а именно от почек. С возрастом их фильтрующая способность может снижаться. Но есть простой и гениальный способ им помочь – это правильный питьевой режим. Главное правило – основную часть дневной нормы воды, а это примерно 1,5–2 литра, нужно выпивать в первой половине дня до 4–5 часов вечера. Таким образом, мы даем почкам возможность хорошо промыться в течение дня, когда мы активны, а к вечеру снижаем нагрузку, чтобы они и вы вместе с ними могли спокойно отдыхать ночью. Это простая привычка, которая кардинально меняет качество сна. Кроме того, обратите внимание на то, что вы пьете вечером. Чай, кофе, некоторые травяные сборы обладают мочегонным эффектом. Замените их на стакан простой теплой воды или кефира за пару часов до сна. Исключите из вечернего рациона соленые продукты, соленая рыба, огурчики, чипсы. Соль задерживает воду в организме днем, а ночью, когда вы лежите, эта жидкость начинает активно выводиться, заставляя вас просыпаться. Помните, наши почки – это неутомимые труженики. Помогите им работать по правильному графику, и они подарят вам спокойные ночи и бодрое утро. Это первый и очень важный шаг к здоровью после 50. С возрастом наш организм начинает хуже усваивать некоторые жизненно важные вещества из пищи. Поэтому прием определенных витаминов становится не просто желательным, а необходимым. Начнем с витамина D, нашего солнечного витамина. Он критически важен для усвоения кальция, а значит для здоровья наших костей. После 50 лет риск остеопороза, то есть хрупкости костей, резко возрастает, особенно у женщин. Витамин D помогает сохранить кости крепкими и снизить риск переломов. Кроме того, он укрепляет иммунитет и улучшает настроение. К сожалению, с пищей мы получаем его мало, а способность кожи синтезировать его под солнцем с возрастом падает. Поэтому прием добавок с витамином D – это правило номер 1. Следующий герой – витамин В12. Он отвечает за здоровье нервной системы и кроветворение. Его дефицит может проявляться усталостью, слабостью, проблемами с памятью и даже покалыванием в руках и ногах. С возрастом кислотность в желудке снижается, что затрудняет усвоение В12 из пищи, особенно из мяса. Поэтому людям старшего возраста часто рекомендуют дополнительный прием этого витамина. И, наконец, витамин Е – мощный антиоксидант. Он защищает наши клетки от повреждений, замедляет процессы старения, поддерживает здоровье кожи и сосудов. Он помогает бороться с плохим холестерином и поддерживает эластичность сосудистой стенки. Эта витаминная тройка D, B12 и Е – ваша надежная защита и поддержка на долгие годы. Теперь поговорим о 3 опорах нашего долголетия – здоровом сердце-подвижных суставах и крепких костях. Начнем с сердца, нашего неутомимого мотора. Главные враги сердца – это высокое давление и холестерин. Чтобы держать их в узде, необходима регулярная физическая активность. Не нужно ставить олимпийские рекорды. Достаточно 30–40 минут ходьбы в умеренном темпе каждый день. Это, пожалуй, лучшая тренировка для сердечной мышцы и сосудов. Добавьте в рацион жирную рыбу, скумбрию, сельдь или лосось. Ведь это источник омега-3 жирных кислот, которые снижают воспаление в сосудах и помогают контролировать холестерин. И, конечно, следите за давлением. Если врач назначил вам препараты, принимайте их регулярно, это не обсуждается. Суставы – это то, что дарит нам свободу движения. С возрастом хрящевая ткань истончается, что приводит к болям и скованности. Лучшая помощь суставам – это движение без ударной нагрузки. Плавание, акваэробика, суставная гимнастика, йога – идеальные варианты. Они улучшают кровообращение в суставах и укрепляют мышцы вокруг них, создавая поддерживающий корсет. Также полезны продукты, богатые коллагеном – это костные бульоны «Холодец». Что касается костей, мы уже говорили о важности витамина D.
но ему нужен помощник – кальций. Лучшие источники – это молочные продукты творог-сыр, а также кунжут, миндаль и зелень. Помните, движение и правильное питание – это фундамент, на котором держатся ваши кости, суставы и сердце. Наши привычки в питании и образе жизни – это то, что мы можем и должны контролировать каждый день. Давайте заглянем в нашу тарелку здоровья. Половину вашей тарелки при каждом приеме пищи должны занимать овощи и фрукты. Это клетчатка, витамины и антиоксиданты. Клетчатка помогает работе кишечника, выводит токсины и помогает контролировать уровень сахара в крови. Четверть тарелки – это белок, нежирное мясо, птица, рыба, яйца, бобовые. Белок – это строительный материал для наших мышц, которые с возрастом склонны к ослаблению. И последняя четверть – это медленные углеводы, гречка, овсянка, бурый рис, цельнозерновой хлеб. Они дают нам энергию надолго и не вызывают резких скачков сахара. Помимо питания, важен и общий образ жизни. Найдите для себя занятие, которое приносит радость и заставляет двигаться. Это может быть садоводство, танцы, скандинавская ходьба с подругами или просто ежедневные прогулки в парке. Движение – это жизнь в самом прямом смысле слова. Оно улучшает кровообращение, поддерживает тонус мышц, насыщает мозг кислородом и даже улучшает когнитивные функции. Откажитесь от вредных привычек, в первую очередь от курения, которое губительно для сосудов. И обязательно высыпайтесь. Сон – это время, когда наш организм восстанавливается и ремонтирует себя. 7-8 часов качественного сна – это не роскошь, а жизненная необходимость для здоровья и долголетия. Мы разобрали физические аспекты здоровья, но не менее важен наш эмоциональный настрой. Стресс – один из главных факторов, подрывающих здоровье в любом возрасте, а после 50 – особенно. Хронический стресс повышает давление, истощает нервную систему и ослабляет иммунитет. Научитесь методам релаксации. Это может быть глубокое дыхание, сядьте удобно, закройте глаза и сделайте 10 медленных, глубоких вдохов и выдохов. Это занимает всего пару минут, но мгновенно успокаивает. Также полезна медитация, прослушивание спокойной музыки, занятие любимым хобби. Найдите то, что помогает вам перезагрузиться и отвлечься от тревог. Социальная активность – еще один ключ к долголетию. Общение с близкими, друзьями, участие в клубах по интересам, волонтерство – все это дает нам положительные эмоции и чувство востребованности. Не замыкайтесь в 4 стенах. Человек – существо социальное, и изоляция губительна для нашего психического и физического здоровья. И, наконец, самый главный совет – сохраняйте любопытство к жизни, учите что-то новое, иностранный язык, игру на музыкальном инструменте, освойте компьютер. Тренировка мозга так же важна, как и тренировка мышц. Это лучшая профилактика возрастных изменений памяти и мышления. Помните, что ваш возраст – это не повод ставить на себе крест, а возможность открыть новые горизонты и жить полной, насыщенной и счастливой жизнью. Ну вот, мои дорогие, мы и подошли к концу нашего сегодняшнего разговора. Я надеюсь, что эти простые, но очень важные советы помогут вам по-новому взглянуть на свое здоровье и образ жизни. Помните, что возраст – это всего лишь цифра в паспорте, а наше самочувствие и энергия находятся в наших руках. Не нужно ждать понедельника или Нового года, чтобы начать заботиться о себе. Начните прямо сегодня. Выпейте стакан воды, сделайте легкую зарядку, позвоните другу. Маленькие ежедневные шаги складываются в большой путь к здоровью и долголетию. Я искренне верю, что каждый из вас заслуживает жить долго, активно и счастливо. Не игнорируйте сигналы своего организма, регулярно проходите профилактические осмотры и не бойтесь обращаться к врачам. Ваше здоровье – это самая большая ценность, которая у вас есть. Используйте знания, которые вы получили сегодня, как инструкцию к действию. Пусть ваша жизнь после 50 и 60 будет наполнена не визитами к врачам, а путешествиями, встречами с близкими, новыми увлечениями и радостью от каждого прожитого дня. Заботьтесь о себе, следуйте этим советам, и пусть ваши почки будут здоровы, а жизнь долгой и активной. Помните, что жить здорово – это здорово. Делитесь этим видео со своими родными и друзьями, ведь забота
– это лучшее проявление любви. Подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить новые полезные выпуски. А я прощаюсь с вами до новых встреч.